Всем привет! С вами канал Hobby Point и я Анастасия. Сегодня я покажу, как сделать вот такое ожерелье, подходящее к браслету, который был показан в одном из недавних видео. Ссылка на него в правом верхнем углу или в описании под видео. Также под видео находится кнопка подписаться, которую вы можете нажать, если вам понравится этот мастер-класс. Я буду очень рада видеть вас среди своих подписчиков. Итак, для изготовления ожерелья нам понадобится иголка с узким ушком, крючок, ножницы, нитевдеватель, замочек-карабин, два колечка и несколько сантиметров цепочки, а также плоскогубцы, чтобы их прикрепить. И, конечно же, пряжа и бисер. Я буду использовать японский бисер номер 8. Заправляем нитку в иголку и оставляем хвостик около 1 метра от того места, где будет наш первый узелок. Выполняем первое кольцо. 10 узлов, пико, 5 узлов, пико, 5 узлов. Я буду делать маленькие пико, расстояние между узлами около 4 мм. Если вы еще не знаете, как выполнить узел фриволите, пико, кольцо или дугу, и мои движения вам кажутся быстрыми и непонятными, перейдите по ссылке в правом верхнем углу на подробный урок по основным элементам, а затем обязательно возвращайтесь к этому мастер-классу. Закрываем нашу цепочку в кольцо. Чтобы кольцо не распустилось, его надо закрепить. Для этого переворачиваем его, подхватываем иголкой нитку, которая идет к клубку, и затягиваем узелок. Теперь выполним дугу. Делаем 2 узелка. Нанизываем бисеринку. Снова делаем 2 узелка и нанизываем бисеринку. Еще 2 узелка, бисеринка, 2 узелка. Протягиваем иголку через все узелки и бисер. Слегка затягиваем дугу, чтобы получился небольшой изгиб, и делаем фиксирующий узелок. Выполним еще одно кольцо и присоединим его к первому. Набираем 5 узлов. Выполняем соединительную петлю, 5 узлов, пико, 5 узлов, пико, 5 узлов.
Помните, что после соединительной петли мы делаем вторую половину узла фриволите. Повторяем дугу. 2 узла, бисеринка, 2 узла, бисеринка, 2 узла, бисеринка, 2 узла. Продолжаем чередовать кольцо и дугу с бисером до нужной длины. У меня получилось 34 кольца и 34 дуги. Скорее всего, вам, как и мне, придется добавлять новую нитку вязания, так как цепочка получится длинная. Если вы еще не знаете, как это сделать, вы можете посмотреть подробный урок на эту тему на моем канале. Ссылка на урок в правом верхнем углу или под видео. Теперь нам нужно сделать последнее кольцо. Это кольцо будет комбинированное. Набираем 5 узлов. Выполняем соединительную петлю и еще 5 узлов. Теперь вытягиваем хвостик нитки из ушка иголки и разворачиваем вязание таким образом, чтобы ушко иголки было слева. Берем хвостик нитки и именно им будем вязать узлы. Так как это изнаночная сторона цепочки, то узлы у нас будут идти в обратном порядке. Сначала делаем вторую половину узла фриволите, затем первую. Таким образом набираем 10 узлов.
Разворачиваем вязание, чтобы ушко иголки вновь было справа. Заправляем хвостик в ушко и закрываем кольцо, как обычно. Это и есть комбинированное кольцо. Теперь будем вязать дуги с другой стороны ожерелья. Набираем 2 узла, нанизываем бисеринку на иголку и делаем еще 2 узла. Протягиваем иголку через цепочку. Затем снизу вверх через пико. И делаем фиксирующий узелок. Таким же образом обвязываем всю цепочку из колец до конца. После выполнения последней дуги отрезаем нитку. Делаем еще один фиксирующий узелок. И прячем лишние концы при помощи нити вдевателя. Если вы добавляли нитку в середине вязания, то, конечно же, прячем концы и там.
Аккуратно отрезаем лишние ниточки. Присоединяем замочек с одной стороны и цепочку с другой. Вот и все. Ожерелье готово. Если вам понравилось, обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить следующее видео. Я буду рада видеть вас снова.